Когда говорили, что салоны Мерседеса жутко скрипят, я в это не верю. Сейчас я сижу в Мерседесе 222 2014 года, и тут действительно все скрипит, посмотрите. Вот это все скрипит. Вот это все скрипит. Просто ставлю руку на подлокотник. Даже без усилий она скрипит. Консолька полностью скрипит. Вот эта часть. Все скрипит. Прикиньте. Я в это реально не верю. Сейчас сижу в нем и убеждаюсь в этом. Машина 2014 года в салоне. Все как с завода, так и стоит. Да.